Здравствуйте, друзья! С вами канал Дом и Сад. Меня зовут Александра Миллер. В этом видео поговорим о том, когда должна начинаться посадка томатов или помидоров, а также когда лучше сеять и сажать томаты или помидоры в открытый грунт. Я уделю немного внимания посадке томатов из семян и посадке томатов с помощью рассады. Как вы думаете, что любят томаты? Чтобы в этом разобраться, надо изучить географию томатов. Конечно же, помидор хорошо помнит, откуда он родом. Он прибыл в Европу из Америки благодаря Колумбу. Это растение еще тот путешественник. Само название «томат» ему дали еще древние ацтеки, а вот на европейских королевских столах за ярко-красную расцветку французы стали называть помидорчики любовными яблоками. По-французски это звучит примерно так – «pomme d'amour». А теперь еще раз проговорите – «pomme d'amour». Слышите хорошо знакомое нам название – помидор. Как это по-русски, однако? Здесь мне на ум приходит еще одна славная ассоциация времен Отечественной войны 1812 года. Французы, потерпевшие поражение, обращались к крестьянам с просьбой о еде, начиная свою фразу обращения «cher ami», что в переводе с французского означает «дорогой друг». И далее примерно так «не будете ли вы столь любезны дать мне корочку хлеба?» Но в русском языке это обращение как-то очень быстро преобразовалось в одно слово – «шаромыжник». Думаю, вы знаете, кого называют столь нелестными эпитетами. Вот таки помидор из прекрасного плода любви – pomme d'amour превратился во вкусный и сочный овощ для салата – помидор. Великий и могучий русский язык, его пути действительно неисповедимы. Впрочем, это было лирическое отступление. Вернемся к нашей теме – посадка помидоров или томатов. Чем помидор отличается от других овощей? Каковы его биологические особенности? Томаты принадлежат к семейству посленовых. Поскольку помидор родом из теплой Америки, он любит теплый климат. Если температура ниже плюс 8, прекращается рост. Если ниже плюс 15, прекращается цветение. Лучшая температура воздуха для быстрого роста томатов примерно плюс 25 градусов Цельсия, влажный теплый грунт и много солнца. Помидор, в отличие от огурцов, имеет крепкие стебли, но под тяжестью плодов растения могут полегать, поэтому овощ нуждается в опорах. Еще одно очень важное качество томата – его способность интенсивно ветвиться. Благодаря этому у огородников, выращивающих помидоры, всегда есть работа. Томаты, что называется, зовут. То посынковать, то прищипывать, то подвязывать. С томатом, как говорится, и не соскучишься, но об этом поговорим в одном из моих следующих видео. Какие способы выращивания томатов обычно практикуют? Думаю, я здесь буду не очень оригинальна, и рассадный, и безрассадный, как и огурцы. Думаю, мы больше привыкли к рассадному способу выращивания помидоров. Благодаря рассаде можно значительно сократить время ожидания урожая помидоров в открытом грунте. Первые 50-60 дней своей жизни помидор уже прожил в виде рассады. Осталось еще примерно 3-4 месяца, когда растение подготовится к фазе плодоношения и начнет давать плоды. Наши любимые помидорчики. Когда сажать грунтовые помидоры? Когда можно высаживать рассаду помидоров в открытый грунт? Как только уйдет угроза возвратных заморозков и верхний шар почвы прогреется до 12-14 градусов Цельсия на глубину примерно 10 см. Посадка помидоров – ответственное дело. Где лучше высаживать, какие грядки предпочтительнее? Выбирайте солнечно проветриваемое местечко на грядке, ровное, без ям и углублений. Помидоры не любят прохладные и влажные туманы, которые скапливаются в низинных местах. Растение будет постоянно болеть грибковыми инфекциями, плохо вызревать на низинных грядках. Не сажайте помидоры на одном и том же месте раньше, чем через 3 года. Рассаду помидоров в 6-й климатической зоне, где я живу, обычно высаживают в середине мая. К этому времени на грядках уже могут вырасти скороспелые овощные культуры – шпинат, петрушка прошлого года, редис, лук на перо. Сняв урожай этих овощей, дайте грядке 3-5 дней отдохнуть, внесите удобрения перед посадкой и можете работать дальше. Тут должен быть комплексный подход. Считаем на 1 квадратный метр.
Для супесчаных почв что нужно из удобрений перед посадкой томатов? Органический перегной 3-4 кг, 20-30 грамм аммиачной селитры, 40-50 грамм суперфосфата, 25-30 грамм сульфата калия. Если у вас тяжелый чернозем, суперфосфат увеличьте в 1,5 раза, а калий во столько же раз уменьшите. Как только почва подготовлена, хорошо прогрета, ее надо обработать от грибов и гнили раствором 1% бордоской жидкости или 0,1% раствора медного купороса, и можно сажать рассаду помидоров. У меня рассада собственная, безгоршечная. Ее доращивание после подоконника я провожу в парнике. Томаты я в горшках как рассаду не выращиваю, потому что они менее капризны, чем баклажаны и огурцы. Безгоршечная рассада занимает меньше места. Она быстро приживается и хорошо идет в рост после пересадки из неотапливаемого парника, куда ее пересаживаю примерно в начале-середине апреля, в открытый грунт. Большую часть рассады я уже высадила. Осталось лишь несколько сортов помидор, которые мне нужно рассадить. Обычно я оставляю про запас несколько десятков помидорчиков разных сортов, чтобы было чем подсадить после высадки в открытый грунт, если какое-то растение не приживется. Рассада закалена, посмотрите на синеватый оттенок стеблей. За 10 дней до высаживания в открытый грунт я открываю парник и начинаю понемногу закалять рассаду. Сначала на пару-тройку часов днем, а затем и ночью. Высадка рассады в грунт, хоть она и была закалена, это все равно стресс для помидоров, поэтому надо помочь справиться с такими неприятными событиями. Лучшие помощники – фосфорно-калийные удобрения. Растворите в 10 литрах воды 40 граммов суперфосфата и 80 граммов сульфата калия и полейте каждую рассаду помидора после высадки в грунт. Какие сорта помидоров обычно высаживают рассадным способом? Сначала определимся со сроками созревания. Если это раннеспелые помидоры, их следует высаживать в грунт обычно в неотапливаемую теплицу в первой декаде мая, примерно на 10 дней раньше, чем среднеспелые. Раннеспелые помидоры лучше в период выращивания рассады высаживать в рассадные горшки. Так формуется земляной ком, и растения быстрее адаптируются к открытому или закрытому грунту при пересадке. Из раннеспелых мне больше всего нравится сорт «Кристалл». Он урожайный, сладкий, практически не болеет. Среднеспелые помидоры я, как и большинство садоводов и огородников, обычно выращиваю безгоршечным способом. Как это выглядит, можно увидеть на любом рынке, где продают рассаду. Большие ящики, наполненные плодородным грунтом, в котором полно зеленых ярких помидорчиков. Их обычно продают на десятки. Рассада помидоров, выращенная безгоршечным способом, имеет как несомненное преимущество, она дешевле, чем растения в горшках, так и существенный недостаток. Корни у растений, как правило, оголены, грунт на них плохо держится, поэтому стресс у растения намного больше при посадке, чем у томатов при посадке с земляным комом. Но это не страшно, я расскажу, как можно помочь таким помидорчикам быстрее адаптироваться и лучше прижиться. Теперь определимся с размерами растений. Какие помидоры вы любите, низкорослые или высокорослые? Низкорослые проще в уходе, их не надо подвязывать, посынковать, прищипывать, но такие помидоры, как правило, имеют небольшие плоды и часто заболевают фитофторозом из-за контакта листьев с почвой. Рассаду низкорослых помидоров высаживают так называемым широкорядным способом. Расстояние между рядами 60-70 см, между растениями в ряду 30-40 см. Я низкорослые помидоры практически не выращиваю, мои любимые высокорослые. Они меньше поражаются фитофторозом, потому что лучше проветриваются и практически не контактируют с почвой. Более рационально используется площадь участка. Плоды всегда чистые, они не лежат на земле. Высокорослые помидоры, на мой взгляд, более урожайные и могут порадовать крупными плодами. Рассаду высокорослых помидоров я высаживаю по 2 ряда, чтобы можно было подвязать растения на одну опорную конструкцию с 2 сторон.
Расстояние между растениями примерно 50 сантиметров. Почему сажаю так плотно? Чтобы избежать пересыхания грунта. Лето сейчас довольно жаркое, требуется частый полив, а слегка загущенные посадки позволяют сберечь драгоценную влагу. Правда, здесь важно, чтобы почва была хорошо удобрена, потому что участок с такой схемой посадки требует большого количества питательных веществ. Рассаду помидоров лучше высаживать в подготовленные лунки вечером. Подготовьте лунки. У меня участок под посадку помидоров был удобрен органикой, остатками листьев и травы прошлой осенью, поэтому я в лунки ничего в этот раз из питательных веществ не вношу. Но если почва бедная, сделайте смесь из перегноя или хорошо перепревшего куриного помета, навоза, скошенной травы и земли. Каждую лунку пролейте водой, примерно 1 литр воды на посадку каждого помидора. Пусть почва хорошо промокнет, и далее сажайте рассаду помидоров. Уплотните грунт над растением, еще раз пролейте водой с удобрениями, чтобы земляной ком хорошо зафиксировался вокруг корней, и присыпьте сухой землей, чтобы уменьшить испарение. Или замульчируйте. Из среднеспелых сортов помидоров у меня в списке микада розовая, желтый апельсин, очень сладкий урожайный Big Beef, несколько видов помидорчиков сливок и розовый Pink Lady. Рассада помидоров высажена, теперь надо подождать примерно неделю, пока растения приживутся. На месте погибших подсадить новые помидорчики. А чтобы томаты хорошо приживались на новом месте в открытом грунте, полейте их сразу после посадки антистрессовым раствором удобрений. На 10 литров воды 40 граммов суперфосфата и 80 граммов сульфата калия. Кто лучшие соседи помидоров? Проще назвать те огородные овощи, которые не следует сажать рядом. Помидор – представитель семейства посленовых. В этом же семействе картофель и баклажан. Такое соседство помидорам совсем не нужно, потому что получите и родственные болезни, все тот же фитофтороз, и родственных вредителей, обжору колорадского жука. Кстати, о колорадском жуке. После посадки рассады помидоров обязательно обработайте растения инсектицидами против колорадского жука. На огороде для него пока мало что есть покушать. Картофель только-только пробивается, а тут молоденькие сладенькие помидорчики. Напоследок хочу сказать несколько слов о безрассадном способе посадки и выращивания помидоров. Если не хотите возиться с рассадой, можете в 1-2 декаде апреля высеять семена томата в открытый грунт. Определитесь с местом для посадки, сделайте такие же лунки по схеме 60 на 40, 60 см расстояние между рядами, 40 расстояние между растениями. И в каждую лунку посейте по 2-4 семечки помидора. Укройте слоем грунта толщиной 2-3 см. Сверху выложите слой мульчи из компоста или перегноя, который будет согревать семена, и ждите, пока появятся первые всходы. После того, как всходы немного окрепнут, отсадите в другое место излишние растения. А оставшиеся помидорчики прорыхлите, полейте и подкормите, как я рассказала выше. Здесь у меня маленькая подсказка, как всегда. Такие томаты – прекрасный источник позднего урожая помидоров. Практически ни у кого на огороде помидоров уже не будет. Все собраны и съедены, а у вас только-только поспевают. Согласитесь, приятно? Хорошего урожая! И не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайк и поделиться этим видео в соцсетях, чтобы как можно больше людей его увидели. Может, им тоже будут актуальны некоторые советы по посадке томатов. Спасибо за просмотр, скоро увидимся!